В эфире вечерние новости, в студии Василий Радченко. Здравствуйте. Смотрите в программе. Вилюйский центр научно-технического творчества начал производство масок-щитков. На пробной переправе Якутск-Нижний Бестях изменится маршрут перевозок. Реконструкция прошла, а за содержание никто не отвечает. Наши корреспонденты разбирались, как площадь Победы в Уснере стала бесхозной. За сутки в Якутии выявлено 189 новых случаев COVID-19. Из них в Якутске 105, Жиганский район 12, Аймиконский 7. Ленский, Намский район по 6, Алданский, Мирнинский и Нюрбинский районы по 5 случаев. Летальных исходов от COVID-19 за последние сутки 2. Лабораториями региона проведено свыше 6 тысяч исследований на коронавирус. Об этом сообщили в оперативном штабе Якутии. Также замруководителя штаба Ольга Балабкина в ходе брифинга отметила, что стала известна сумма средств, выделяемая федеральным центром на борьбу с распространением вируса. В целом республика получит дополнительно 254 миллиона рублей, 217 миллионов с половиной рублей на ковидные, на коронавирус, на борьбу с коронавирусом и 36,5 миллионов рублей на лекарства для амбулаторных больных. Я думаю, что сейчас, вновь в субботу-воскресенье у нас будут работать как финансовые службы, так и службы Министерства здравоохранения республики, финансовое казначейство на местах наших больниц, бухгалтерии, для того, чтобы непосредственно разрешить эту ситуацию. Медицинские маски и перчатки стали сегодня товарами первой необходимости наряду с прочими средствами. Работники Вилюйского центра научно-технического творчества по заказу районного оперативного штаба сделали маски-щитки для работников обсерватора. Их производят из прозрачного полиэфирного пластика. Нынче с марта изготовили по заказу оперативного штаба Вилюйского улуса. Сначала мы сделали 100 масок, потом по мере необходимости еще по заказу изготовили 120 масок. И вот на днях мы приняли заказ на 300 штук. И вот наши педагоги и под руководством Ивана и Ариана Артемьевича изготовили 300 штук. Так, эта маска делается очень быстро из 5 пленок. Какие научные исследования экологического состояния Вилюйской группы районов Якутии проводятся при финансовой поддержке Алроса? Что показал первый этап работы и когда ожидать основных результатов? Телеканалу «Якутия-24» рассказала главный эколог компании Полина Анисимова. Передачу «Актуальное интервью» смотрите на телеканале в субботу, 31 октября в 11:45. В декабре 2021 года мы ожидаем итоговые отчеты финальные по каждой из 3 тем. Эти отчеты точно так же будут представлены комиссионно на рассмотрение, на согласование. И результаты этих отчетов будут, конечно, являться основой для принятия дальнейших управленческих решений как раз по развитию эколого-медицинского благополучия, то есть непосредственно Республики Саха-Якутия и людей, проживающих на этих территориях. На паромной переправе Якутск-Нижний Бестях изменится маршрут перевозок. Об этом сообщили в региональном Минтрансе. В связи с ухудшением судоходной обстановки и ввиду активного ледообразования на реке Лени перевозчиками вводятся в работу тяжелые буксиры. В ближайшее время перевозки будут осуществляться по маршруту Якутск-Даргалах-Тюхтюр. Тем временем в Амгинском районе пытаются взять под контроль ситуацию на льду. В это время люди уже начинают пытаться переходить неокрепшее устье или вовсе проехать на легковых авто. Сотрудники ГИМС и ГИБДД ведут патрулирование по направлению Амга-Усть-Мая, проверяют места массового выхода на лед, выявляют и прикрывают возможные выезды. В данное время толщина льда составляет от 6 до 25 сантиметров. Несмотря на это, многие нарушают запрет. В период с ноября по декабрь, то есть до наступления устойчивых морозов, он еще весьма непрочен. Жители Усть-Мая переходят опасный участок пешком. Также на днях начали свою работу работники РИК «Автодор» Амгинского филиала по очистке снега. После начнутся работы по наращиванию ледового покрова. Из-за сильных снегопадов в период ледостава лед очень хрупкий, неоднородный. Очень много этого талого снега замерзшего, а это очень опасно. Вот несмотря на все
запреты, все распоряжения, предупреждения. Мы видим вот людей, которые ждут. Они вот такси приехало, обратно поедет, и они пешком перейдут реку. И там их ждет уже другая машина. В Якутии начался сезон забоя крупного рогатого скота. В целом в регионе работает 41 убойный пункт. Мясо, которое подлежит реализации, должно обязательно пройти через такие пункты. При этом каждая продукция подлежит санитарной экспертизе и лабораторному анализу на наличие различных заболеваний. Также при поступлении на убой у скота проверяют клиническую картину и термометрию. По требованиям технических регламентов Таможенного союза реализация нахождение в обращении мяса, полученное в личных подсобных хозяйствах граждан, запрещается. Сегодня, 30 октября, отмечается День памяти репрессированных. Мемориал якутянам установлен в Коммунарке, бывшем расстрельном полигоне НКВД. В 2017 году, в год возведения монумента «Стена скорби» из Тампонского района, где располагались колымские лагеря Дальстроя, были доставлены камни, один из которых вошел в композицию мемориального комплекса под номером 19. Тему продолжит наш СОБКОР в Москве Максим Кардозу. Он на прямой связи. Максим, здравствуй. Тебе слово. Приветствую, Василий. Сейчас мы как раз находимся у мемориала «Стена скорби». С самого утра сюда приходят люди, они несут цветы, зажигают свечи. Кстати, свечи здесь раздают бесплатно. Там же можно и обработать руки санитайзером. Вот такие вот наши пандемийные реалии. И вообще некоторые люди приносят сюда фотографии своих родственников, которые стали жертвами репрессий. К сожалению, в истории нашей страны есть такие печальные страницы, когда сотни тысяч людей были арестованы, казнены, отправлены в лагеря. Среди них было много и якутян. Конечно же, многие знают, среди этих жертв репрессий были и основатели нашей якутской молодой государственности, Амосов, Ржаков и другие. И вот традиционно в этот день в Москве проходит митинг в Коммунарке. Вот наши земляки отправляются туда, там стоит памятник якутянам, которые были репрессированы. Но в этом году, к сожалению, из-за ограничительных мер вот этот митинг был отменен. Но сюда прямо сейчас идет якутская делегация. Якутское постпредство находится здесь совсем недалеко. Я вот, кстати, вот вижу наших земляков, они находятся от меня в стороне. Я думаю, что мы с ними чуть-чуть попозже пообщаемся. Но с нами нам удалось пообщаться с некоторыми из людей, которые пришли сегодня до того, как они сюда подошли. Давайте послушаем. Сегодня замечательное мероприятие. Мы каждый раз в День памяти едем на Коммунарку. Но в связи с пандемией этот раз мы не поехали. И то, что вот это, может быть, даже это не меньше для нас нужно было бы для молодежи. Но мы, так как мы носители истории, как участники истории, потому что я уже в большом возрасте, и я не могу пройти мимо этого мероприятия, потому что оно у меня в душе. С этого началась наша республика, наша государственность. Это наши герои, которых мы должны чтить, помнить и любить. Василий, я хотел еще раз напомнить, что этот мемориал был создан в 2017 году. И вот вы видите за моей спиной вот эту вот большую площадку, выложенную из огромных камней. Это не просто камни, их свозили сюда со всей страны, где были разбросаны лагеря. И один из камней под номером 19 приехал сюда из Якутии, с Колымы. Так что для всех наших земляков это тоже такое, можно сказать, святое место. Василий. На прямой связи из Коммунарки, где установлен мемориал репрессированным якутянам, передавал Максим Кардозу. Максим, спасибо. Одной из достопримечательностей современного Аймикония является площадь Победы. Уже 3 года на обновленной, практически заново обустроенной площади проводятся митинги и все значимые праздники. Однако все это время за ней никто не ухаживает. Кто ответственен за площадь, узнала Светлана Поцелуева. Жители Уснеры гордятся площадью Победы и с удовольствием бывают здесь вместе с детьми. Но в последнее время прогулки не приносят былой радости и гордости. У предприятия, реконструировавшего площадь и бравшего на себя все заботы по ее содержанию, сменился руководитель. И теперь мы видим вот такую картину. Памятники нужно не только воздвигать, но и прилагать все усилия для их сохранения. Бережное отношение к памятникам и монументам – это показатель здоровья общества.
На мой взгляд, руководство поселка, а также его жители просто обязаны приложить все усилия для сохранения прекрасного мемориального комплекса в его первозданном виде. Горько и обидно за разрушающую бесхозную площадь Победы. Нами, Советов ветеранов, было написано обращение к депутатам районного совета, чтобы не оставили без внимания это наше достопримечательное место. Газета опубликовала наше это заявление, жители прочли. Надеемся, что будет какой-то резонанс. Надеемся, что к 9 мая мы площадь восстановим. Верится, что этот крик души ветеранов будет услышан, решение принято, и площадь Победы по-прежнему будет радовать жителей и гостей райцентра. Павел Комин, Уснера. Сегодня в России отмечают День тренера. На протяжении 20 лет праздник в честь спортивных наставников активно отмечается в нашей стране. В этот день принято поздравлять всех тренеров, в том числе и детских наставников, работающих в спортивных учреждениях. Иван Павлов – старший тренер сборной команды республики по шашкам. Сегодня у него занимаются 35 детей. В связи с ограничительными мерами сейчас все занятия проводятся дистанционно. Онлайн-тренировки проходят на платформах Zoom, а также Skype. Есть и игровые сайты, где наставники ежедневно проводят матчи и турниры между воспитанниками центра. В 2016 году Апрасимова Сандара установила уникальный рекорд. Она завоевала 18 медалей в личных официальных первенствах России, Европы и мира. Да? Такого пока во всем мире нигде нету. И вот в 2017 году Федорова Тунара, будучи в 7 классе, стала чемпионкой России среди женщин по стоклеточным шашкам. Я начинаю обычно с 6-7 лет тренировать, а так по шашкам в основном стараются с 4-5 лет тренировать. На этом пока вся информация, но наши корреспонденты продолжат следить за развитием событий, а мы будем держать вас в курсе новостей. Я напомню, что еще больше актуальной информации вы найдете на нашем YouTube-канале, Instagram-аккаунте, а также сайте yak24.ru. Не забывайте носить маски, дезинфицировать руки и держать социальную дистанцию. До встречи в эфире.